Итак, всем здорово! Сегодня мы будем смотреть 6 из самых гениальных контрабандистов всех времен. Это мастерское настроение. Почему бы не посмотреть? Давайте, погнали. Всем привет! Здорово. В эпоху высоких технологий контрабандистам приходится несладко. В аэропортах и на вокзалах стоят мощные сканеры сквозь, а багаж досматривают бдительные сотрудники охраны. На своем веку эти парни повидали многое и точно ников. Кажется, что наказание неизбежно, но жулики готовы пойти на все, чтобы разжиться деньгами. Иногда их изобретательность удивляет даже бывалых пограничников. В этом ролике мы как раз покажем тебе таких гениев контрабанды. Поехали! Поехали. Золотая лихорадка. Фоны. А вот когда речь заходит о золоте, счет идет на миллионы долларов. Да, про Clash Royale, Индийские тут про пограничники другое. задержали мужчину, который перевозил 1,5 килограмма золота в собственных штанах. Запрещенный Что? металл был вшит в поясную часть брюк и буквально служил для них ремнем. Пусть тебя не Нифига смущает себе. внешний вид контрабанды. Для удобства и скрытности товар переплавили в пастообразное состояние. Видимо, преступник решил перестраховаться и дополнительно вшил золотую пасту в Это всё равно ему не помогло. Однако это мало чем помогло. В последние годы Индия стала настоящим лидером по объему незаконно ввозимого золота. Все дело в том, что стоимость металла в стране выросла в 1,5 раза по сравнению с мировыми рынками, и пограничные пункты заполнились любителями легкой наживы. Некоторые из них решили подойти к делу творчески. Вот, например, безобидный пылесос, двигатель которого был плотно напичкан золотыми слитками. Есть такой агрегат, намного больше похожих моделей. Давайте я куплю такой Таможенники пылесос за решили его тщательно стоимость, а там проверить. будет золото. Чтобы докопаться до сути, потребовалось разобрать все, вплоть до мотора. Но в итоге нарушитель был серьезно наказан. Вообще, индийские контрабандисты любят Вообще спрятать интересно, так, как они чтобы вообще охране это все работы придумают, было чтобы стыдно это все продолжать поиски. перевести и все Следующий сделать. преступник решил засунуть золото вот в такие стальные дверные доводчики. Даже опытному сотруднику таможни потребовалось время, чтобы найти внутри драгоценный металл. Всего таким образом горе-контрабандист хотел провести около 30 килограммов золота. Но теперь ему придется объяснять суду, почему дверные устройства оказались сюрпризом. Как у них вообще до этого Получить Как они срок до этого можно не только додумываются? за незаконный ввоз золота. Иностранная валюта тоже вполне может стать контрабандой. Ну и да. уж если речь Так. заходит о крупной прибыли, фантазия преступников не знает границ. Еще одна съемка из аэропорта в Индии. Сотрудники таможни безжалостно вскрывают коробку со сладостями и явно не для того, чтобы попробовать необычное лакомство. Оторвав дно упаковки, они находят под ним аккуратно приклеенные стопки иностранных купюр. Таможня не сообщила, сколько денег было найдено в печенье, но предъявила серьезное обвинение владельцу коробок. А вот еще более оригинальное решение – спрятать скрученные банкноты в арахис. Интересно, как много времени понадобилось нарушителю, чтобы восстановить целостность скорлупы? По всей видимости, индийские контрабандисты вообще делать уверены, что нечего. еда – идеальное место для хранения запрещенных предметов. Иначе как объяснить то, что следующий герой нашей подборки спрятал купюры в бананах? Он просто обмотал сверток банкнот коричневым скотчем и вклеил его между двумя половинками фрукта. Вот Получилось это не очень беспалевность, правдоподобно, но, вот это видимо, так беспалевность. злоумышленник хотел усыпить бдительность пограничников. Сотрудники индийской таможни всегда остаются начеку и проверяют даже те предметы, которые кажутся вполне обычными. С первого взгляда всего лишь этот бананы чемодан скотчем не обвязали. вызывает подозрений. Коричневым, Но между все прочим. меняется, стоит только вскрыть его подкладку. Внутри аккуратно были выложены купюры на сумму около 27 тысяч долларов. Я до сих пор не могу. Специалисты таможенного контроля заметили как они предметы это в подкладке, придумывают когда всё? пропускали багаж через сканер. Кто-то Чтобы в штаны, развеять все кто-то сомнения, они в изъяли бананы чемодан кладет и заглянули деньги. внутрь. Теперь незадачливому путешественнику предъявлены обвинения в незаконной перевозке иностранной валюты. Сигаретные тайники. По данным ВОЗ, в мире насчитывается около 1 миллиарда курильщиков, и с каждым годом их число только увеличивается. Контрабандисты пользуются этим и неплохо наживаются на вредных привычках других людей. Сигареты чаще других товаров перевозят через границы незаконным путем. Неудивительно, что злоумышленники прибегают к самым разным трюкам, чтобы доставить свой груз. Один из таких тайников нашли украинские пограничники, когда Да. проверяли рулоны бумаги, ехавшие в Евросоюз. Рулоны Внутри них оставили бумаги. пустое пространство, которое набили сигаретными пачками. Всего сотрудники нашли более 200 тысяч упаковок на сумму 217 тысяч долларов. Охренеть, вы Нарушители в скупают сигареты с рулонах низким налогом и бумаги везут в странах с вместе. более жесткой табачной Что они политикой. только Эту не контрабанду придумают. нашли сотрудники пограничной службы Австралии. Владелец груза пытался спрятать сигареты внутри керамической плитки, но ничто не скроется от пытливого нюха поисковой собаки. А здесь злоумышленники решили сыграть по-крупному и переоборудовали весь пол грузовика в тайное хранилище. Сингапурские таможенники сразу
заметили лишние килограммы в весе машины и быстро нашли незаконный табак. Вообще, контрабандисты предпочитают перевозить товар большими партиями, но встречаются и исключения, как, например, вот этот футбольный мяч. Еще одна австралийская находка. Сигареты в футбольном мяче? Вы чё, с ума что ли сошли? Вам делать совсем нечего. Дизайнером, но вместо этого он отправится в тюрьму. А вот эта женщина решила не изобретать велосипед и просто попрятала блоки сигарет в своей одежде. Но безжалостные пограничники не оценили такой новый вид ручной клади и заставили выложить все незаконное на стол. Если это наоборот самое наоборот самое палевное. Точно не пришлось изобретать сложные тайники. Полосатый рейс. Путешествовать с животными – то еще испытание. И дело тут не в обязанностях хозяина, который должен заботиться о питомцах и следить за ними. Тяжелее всего будет самому зверьку, особенно если дело касается международных перелетов. Но нет, перед только не собачьих. Контрабандистов не остановит ничто, даже угроза вымирания редких видов. Об этом прекрасно знают сотрудники таможни в Австралии, которые регулярно пресекают незаконную торговлю животными. Обнаружив что-то горячее на тепловизоре, они вскрыли упаковку с детской игрушкой и обнаружили внутри настоящую ящерицу, завернутую в носок. Осмотрев весь багаж пассажира, пограничники нашли множество редких рептилий, которые находились на грани гибели после перелета. Бедные зверушки весь путь находились в темноте, тесноте и холоде. Придурки. Но преступники не переживали об их состоянии. В одном из тайников сотрудники увидели ящерицу, которая находится на грани исчезновения. При этом нарушители могут перевозить не только невозмутимых молчаливых рептилий. Даже птицам не избежать внимания контрабандистов. На Ямайке какие придурки, они люди бывают. Который перевозил в ручной клади 34 зяблика. В Соединенных Штатах эти птицы используются в певчих конкурсах и могут продаваться по $3000 за особь. Нарушитель засунул птиц в бигуди и обмотал их прозрачной тканью. Впрочем, птицы продолжали... Давайте этих придурков мы в прозрачную ткань обмотаем, чтобы он дышать не смог. Его обвинили в контрабанде животных и назначили крупный административный штраф, который еще долго будет напоминать о мучении птичек. На птичьих правах. Далеко не всегда контрабандисты перевозят через границу безобидные вещи. Иногда незаконный груз может причинить вред сотням или даже тысячам людей. Еще хуже, когда для его доставки используют безобидных животных. Сотрудники таможни Кувейта поймали на границе голубя, который перевозил запрещенные вещества. Они находились в аккуратном мешочке, который был приклеен на спине птицы. По словам представителей власти, это был не первый случай, когда бандиты действовали подобным образом, но впервые они смогли поймать пернатого курьера. Оказывается, голуби довольно часто используются для доставки запрещенных веществ. Для преступников это удобно. Невозможно определить, кто отправил птицу и куда она летит, даже если поймать ее. Чтобы раскрыть дело, полиции потребовалось бы преследовать птицу, которая может лететь там, где не пройдет человек. Поэтому голуби стали идеальным орудием преступления, хоть и не вполне надежным. Известны случаи, когда пернатые не могли взлететь из-за огромного веса своего груза. Спецслужбы... Но это не то чтобы... Это гениально, типа... Голубь, запрещенное вещество, это просто гениальнейшее. Это очень гениально сделано. Птиц на границах Колумбии, Коста-Рики и США, но ничего не могут с ними сделать. Возможно, с развитием беспилотных дронов пограничники научатся перехватывать голубей без ущерба для их здоровья. Тюремные хитрости. Как бы да, голуби очень жалко, но это гениально для людей. Наверное, тюрьма бьет все рекорды по части списка вещей, которые нельзя переносить через ее границы. Просто доставить что-то здешнему обитателю само по себе сложно, а передать незаконный предмет почти невозможно. Письма и посылки до каждой буквы и крошки проверяют специально обученные сотрудники. Тем не менее, тюремная охрана регулярно находит запрещенные предметы в камерах. По долгу службы охранники обязаны нюхать баночки с мылом, проверяя их на алкоголь. От взора сотрудников ничего не ускользнет. Они осматривают даже обрывки журналов, посылаемых с письмами. В одном из таких кусков охрана нашла запрещенный предмет, хотя обычный человек вряд ли заметит что-то неладное. Даже голуби, о которых мы упоминали раньше, могут участвовать в доставке нелегальных товаров в тюрьму. Если у заключенных есть столько возможностей получить запрещенный товар, то надзирателям пора что-то менять в системе охраны. Эй, дружище, устал от роликов про мимимишных животных и ламповых историй? В общем, что могу сказать по этому ролику? Я был удивлен, то что есть такие способы контрабандизма. Типа, я впервые слышу про то, что можно голубям переносить запрещенные вещества. Это охренеть как гениально и тупо в одно время. То же самое, типа,
в такие места закладывают деньги, золото, что вообще, ну, подумать даже нельзя. Ну, самое вот удивительное для меня и было, это голубь. Голубь. Охренеть. А так, оригинал в описании. Всем пока.